привет! Сейчас будет обзор на стиральную машину Hotpoint Ariston. Узенькая машинка, загрузка 5 килограмм. Здесь и ванна, в принципе, небольшая. Это один туалет, стенка. Стенкой влазит стиральная машинка, поэтому выбиралась из учета того, что занимала немного узкая машинка, но при этом большой загрузки. В целом машинка неплохая. Оснащена она дополнительно датчиком загрузки, так как барабан узкий, там и сама машинка узкая, то бишь подвержена больше узкие машинки вибрации, и, соответственно, ставятся вот эти вот датчики всевозможные. Если, к примеру, там загрузили белье и машинка не стала отжимать, то это говорит только о том, что либо машинка была перегружена, либо был дисбаланс. Это хорошо, надо достать белье, разровнять и заново запустить отжим. Периодически при этом датчике такое может происходить. Так, по приобретению. Эта машинка приобреталась в компании Sistiralny.com. Действует на такую модельку расширенная 5-летняя гарантия. Ну, пак у нас, в принципе, объемная, дверь у нас здоровенная. Она занимает, сколько открывается, по-моему, на 90 градусов. Сейчас унитаз, но здесь больше, чем достаточно. Но в объеме очень большой, глубина, но, естественно, небольшая, так как машинка узкая. Здесь такой уже современный замок, никаких нажимных механизмов нету, просто ручку берем, тянем и, соответственно, открываем машинку. Здесь большой лоток, вот этот первый, загружается основная стирка, сюда предварительная, сюда жидкий ополаскиватель. Мне нравится, она только доводится и щелкает, очень даже как-то приятно по ощущениям. Дальше здесь у нас внизу под выбором программы есть сетевая кнопка, включаем эту кнопочку. Очень простая на самом деле машинка, здесь сразу подсказка на все режимы, то бишь они разделены на 3 режима, ежедневные, на 3 группы, ежедневная, специальная, экономная стирка. И вот все у нас указано по... Вот ежедневно берем удаление пятен, светлой ткани, хлопок предварительный, хлопок 60-40 синтетика, специальные антиаллергии, детское белье, деликатная стирка, быстрая стирка и эко-стирка, это хлопок, снова синтетика, быстрая, полоскание, отжим. Ставлю я, опять же, к примеру, 4-ю программу. Вот у нас 4-я программа, это у нас хлопок при 40 градусах, она сразу у нас ставит 4. Они при 60 ставят 60 градусов, но все равно, в принципе, можно уменьшить температуру, либо увеличить, вот она меняется. Потом можно также изменить скорость отжима, есть отсрочка пуска, там до 24 часов. Это у нас блокировка от детей, быстрая стирка, идет ускоренный процесс. Нажимаем и держим, это автоочистка. Также здесь, неплохо сделан. Это режим, интенсивность цикла, да, то бишь можно поставить цикл в зависимости от того, какое белье, то бишь интенсивно обычно используется для более загрязненного, деликатный, для более чистого, нормальный, средний по умолчанию. Это запуск. Здесь у нас показана загрузка, у нас электропотребление А+. В принципе, довольно-таки экономичная машинка. Все у нас, что пишет Ariston. Здесь на Аристоне внизу находится фильтр сливной. Не знаю почему, что на Индезит, что на Аристонах нету отдельного окошка для того, чтобы прочистить фильтр. Нужно снять эту панельку. В целом она снимается несложно. Чем-нибудь даже вот рукой она сейчас почти чуть-чуть ее начинает поддевать, и она слегка вытаскивается, прочищается фильтр. Из таких небольших недостатков, вот, на мой взгляд, это очень короткие ножки, да, вот, в случае регулировки, там, буквально совсем чуть-чуть регулируется, даже несколько сантиметров. Очень короткие ножки. Нету также контрагай. Вот такая машинка благородных кровей рассчитана для ровных полов. Долго записывать не буду, нахожусь в центре. Здесь дюж дорогая парковка, 380 рублей в час. Поэтому чем больше я здесь нахожусь, тем больше покапает денег за парковку. Если честно, 380 рублей, по-моему, перебор. Вот как ехать, едешь в центр, это проблема для клиентов. Потому что парковка за 380 за 2 часа, это 760 рублей, ощутимая довольно-таки стоимость парковочки. Здесь уже такой современный замок магнитный. При нажатии паузы можно открывать и загружать. Опять же, надо смотреть уровень воды. Сегодня в прошлом видео было показано, как вода выливается. Поэтому смотрим, чтобы не вылить воду
Поставлю режим отжим, также запускаю. Машинка эта оснащена обычным щеточным двигателем. В целом работает он неплохо. Ну, для щеточного, опять же, двигателя не шумная. Так, все, обзор на машинку закончил. Кому понравилось видео, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал sistiralny.com.